что-то я знала, а что-то не знала. Но видео было о том, что это было удивительно в жизни применять. А там всякие Маруси накинулся. Это же азы, школа, говорит, в школе. Я не поняла, чтобы мне в школе говорили. Единственное, что я не знала, это время ПМ и время АМ. Все остальное понятно, что я знала. Но я не понял, щоб нам в школе преподавали это и что-то рассказывали. А если бы даже, может, и преподавали то, я не знаю, я бы не запомнила бы. Вот такие, блядь, там сись, особенно молодые, там меня накинулись на бабушку. Может, потому что я первый год учила немецкий, а потом меня перевели на английский. И свою учительницу английского языка я ненавидела и английский ненавидела. И искала причины, чтобы прогулять его. Ненавидела ее, и она меня ненавидела. Единственная учительница, яка, ну, у нас такая была, были такие отношения. Она на меня казала бандерка. При всех детях, и ну, это было ужасно, стыдно мне. Я не понимала, что это такое, чего она меня обзывает. Що сказала, сказала вона на мене Бандерка, я вже колись сказала, це дуже давнє відео. Ми поїхали на западну, до дідусь з бабусь, ну, з батьками поїхали на новогодні праздники. І назад щось ну, батьки не могли купити цей білет чи що. І ми задержались на неділю, на западні, поки прийдуть ось ці ось всі ну, пасажирські заповнені вагони. І... Матьки взяли билет, и приехали мы позже. Ну, в общем, я опоздала. Она меня спрашивает, а что ты не была на той неделю на руках? Я говорю, я была у дедушки с бабушкой. Ну, так получилось, рассказываю. Она спрашивает, а где дедушка с бабушкой живут? С чем тебе это было знать, непонятно. А я кажу в Тернопольской области. А она кажет, ты бенгерка я так помню, стою красная и мне так стыдно. Я не знаю, чего. что. Шо? Шо воно таке бендирка? Вспомню. И потом после этого вот, она на меня перла, гнала и вот это меня гнобила, гнобила. И я то английский ненавидела и не учила его. И искала предлоги прогулять, загулять. И у меня были там ну так, а тройка вытянута и все. Вы, кажется, ну, там пишут мне эти руси, что типа время АМ и время ПМ это изучалось на английских уроках. Я не помню такого. Возможно, потому что я скажу, я один год была на немецком а потом про, мене привели, не помню, чего, где, я не знаю, чего, чего она там учительница, она куда сделала, и всех, кто училась, там группа была где-то примерно 14, 14, человек, и всех перевели на английский. Ну, то таке, знаете, в период вот, мы там ничего не потеряли. <coughs> Все равно, может быть, я что-то пропустила. А то, что дни недели, там, это, с на... Это по Библии еще понятно, это ну, и так. Я сам еще бабушка рассказывала, я знала. Ну, просто, что когда ты живешь, ну, од... ну, по одному, что понедельник, это начало недели, а потом приезжаешь и тут. Сейчас вам покажу. Мы раз купили новый календарик, и вот начинается отсчет. Сондаи, неделя, Мандай, понедельник, вторник, среда, четверг, пятница, суббота. Не, ну понятно, что рабочая неделя начинается с понедельника. вот там тоже пыталась. а что и воскресенье работают? Нет, работают с понедельника. Но вот в календарях вот так вот отсчет идет с воскресенья. Это, Маруси, не переживайте. Как ты будешь жить, когда Стивен помре? Ты ж не знаешь, что такое паунты, фунты и стерлинги. Как я буду жить, когда Стивен помре? баба написала, мне понравилось, скажи, захочу сразу сниму штаны. Ну, так все правильно, я захочу сразу ним штаны. Если что-то случится, вы думаете, что я вообще, блядь, я, как же я тут буду жить в Америке без паунта? Без знания паунта. Вы знаете, мне не хватает ума перевести вам сделать видео, распаковку, посчитать в килограммах, в гривнах, в долларах. Мне не хватает ума смонтировать классное видео. У меня хватает ума построить отношения с мужчиной-иностранцем. Прикиньте. Есть же интеллектуальная грамотность. Не, ну вам хочется поумничать, умничать. Девочки, у меня тут уже красивые сережки. Вам нравится? Не нравится перлы. Бусы у меня есть. Это Бусы и жемчуга и серьги. Еще хочу этот браслетик, чтобы был. Маруси, не нервничайте. Все нормально. Живите своей жизнью.